полюбить воздух, воду, теплоту света, чтобы отыскать себя среди бесконечности суеты и познать через диалог культур, быта, традиций. Жить моментом и почувствовать близость к природе, неразделимую близость к своим корням, и хотя бы на мгновение потеряться в окружении искренней доброты, обрести себя, чтобы поделиться радостью, зажигая ее в сердцах близких, стать не частью, а целым, но несовершенным для постоянного поиска. Поверить в слова, взаимные улыбки, нескончаемому времени и разделить хлеб с, казалось бы, уже знакомыми вечность людьми. Красоту без слов и прикоснуться к постоянству и с уважением благодарить. Быть благодарным за то, что есть, и бережно хранить, застыть в наследии берегов и пообещать себе вернуться снова, уже другим, но как прежде, новым.